1 декабря. Здравствуй, страна. Доброе утро, страна. Доброе утро, Коктебель. Зима пришла по календарю. 2018 год, 1 декабря, суббота. Пасмурно. Ночью было +4, сейчас уже +7. Теплеет. Моросит дождик, мелкий-мелкий, туман. Морюшка волнуется. В горах лежит снег. Вот только утром святая была чистая, сейчас уже в тумане. Я желаю вам добрых выходных, мои дорогие.